Всем привет! Хочу вам сказать страшную историю. Но ну, я то Ставьте лайк. Первое, это существо обретает на темном лесу. И тут говорят, крокодил выглядит как Выглядит как смесь крокодила и ананаса. Третья вещь э, Все, кто его встречал, не знают, знают что крокодил что... дела не отпускает просто так. И четвертая, это листная тварь, заставляет петь и танцевать, своих э, жертв. Пятый. Крокодил песни э, п, п, пеперо, э, Крокодила п, п, Пенесине Паперони по Сурбине так звучит такая вот фраза. Так звучит песня, которую мы слышали все перед смертью. И что-то один парень как-то был в лесу и услышал пой, пой, или тебе конечно, сказал, кто сказал, кто-то из-под воды. В этот момент парень нач... понял, что э, он только чудом... Э, парень понял, что крокодил, он пора бежать. И, и, и он только чудом смог выйти из этого леса. И невидим Ладно. Ставьте лайки, если понравились новости. Не новости, а вот такие вот э, истории новости это другое, это эту истории. и крокодила. В 2025 году это существо обретает это существо в темном лесу. Обретает это существо обретает в темном лесу первое, но второе крокодил выглядит как смесь крокодила и ананаса. Выглядит, но и третье, этот крокодил обретает в темном лесу, но, ночью там ходит там в лесу, пугает всех, ну и говорят, как смесь, крокодила плюс ананаса, еще и с фруктом ананаса. И все... Все, ананаса. все, кто встречал, знают, э, э, дорогие друзья, дорогие друзья, и все, кто встречал, знают, крокодила, что он не отпускает, просто так, он берет, не отпускает, берет людей и так далее жертв своих, так бы сказал, и он отпускает. Это лесная тварь, так бы сказал, заставляет петь и танцевать своих жертв, танцевать, петь своих людей, которые он себе берет и так далее, танцевать какие-то песни, петь, танцевать, танцевать тоже и петь вот песни. Но ну, и пятый крокодила петь и танцевать. Это жертв жертву Четвёртый я уже говорил. И пятый крокодил перенести не... Какая вот фраза на пепперонии не так звучит песни, которые слышали все перед смертью. Этот э, же крокодил, ладно. Такие вот истории показал, но что я вам что -то тоже расскажу. Один парень как-то был в лесу. Один парень был в лесу, в темном лесу. Или днем, или ночь, по -моему, ночью, по-моему, ночью. Услышал попой, или тебе конец, сказал кто-то из-под воды. Это момент, из-под воды пой, сказал ему, пой. Так далее, но кто-то из-за подводы. Mm. Парень понял, что его крокодил э, пора бежать, он только чудом смог выйти цього лісу живим Живим і и з из этого леса, крокодила. Mm. Такі от про, про коді, про, этого, этого крокодила. Ладно, я Крокодил про этого крокодила. Ладно, такие истории хотите. Ще, що? Ставьте рубрику, лайк на эту рубрику. И в 2005 году Торі. я ще час вам э, ще делаю и так далее, но если вам понравится эта рубрика Про крокодила, вы такие слышали, то мем или что Ну, такая вот, вам понравится. Дорогие друзья, влепите лайк Так, с песней, которую слышали перед смертью Я рассказал, и так далее, который был в лесу Все рассказал, и так далее Этот момент, там, пора бежать, он что там Мог выйти из этого, если вы не видели, ладно Этот мужик, вы видели Это он вышел Женщина мужик, ладно лайк лепітер, яка от рубрика про крокодила вам подобається і так далі. Всем спасибо за просмотр данного ролика. Такие вот истории я вам рассказал про крокодила, і то це чустого в мемлесу і так далі. Он всё бои бояться лису, говорят и так далее. И выглядит как смесь крокодила и ананаса. смесь крокодила и ананаса, фрукта, но знают, что крокодила не отпускает, просто так не отпускает и так далее, и это лесная тварь заставляет петь и танцевать свои жертвы. Жертвы, она говорит, я так бы сказал, крокодил понятини, по перронию так звучит его фразма, так фразма звучит, слышали, слышали, которую слышали все при смерти, Знаете, какая фразма, такого нету, и один парень, как то был в лесу, и он, он, сказал, он выбрался, и сказал, и сказал кто-то из подводит, Из-под воды, так, так, так далее. И в этот момент папа по -по, не понял, что это, крокодилу пора бежать. Что он и смог выйти из этого леса живем и не видим. Живым и не видим. Ладно, такая вот рубрика вам тоже понравится. В 2005 -го году, ладно. Такого крокодила. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. И чао, увидимся. Новых же роликах. Ну, вот такие вот понравится вам. Всем пока, удачи. Ставьте лайк, если вам понравится такая вот рубрика. Неплохая рубрика, но вам тоже понравится. И так далее. На эту рубрику стоит лепить лайк и подписаться на мой же YouTube канал. Всем удачи. Пока-пока. Чао.